І ми продовжуємо наше ранкове спілкування із гостями нашої студії, а приводів для нашої розмови дуже багато. Отож я знаю, що в рамках аукціону будуть представлені роботи такого відомого українського фотохудожника Ігоря Гайдая. Так? Я бачу у вас журнал тут на столі. Вона називається Дев'ять місяців і три дні. Ну, дев'ять місяців це зрозуміло. А плюс три дні. Тетяно, розкажіть, можливо. Це перші три дні життя ребенка. Они такие самые трогательные. Я когда увидела вот эти работы, у меня так все это всплыло, я чуть не расплакалась. Так это все трогает. Мы очень жалеем с мужем, мы вместе как бы рожали нашу Лизу. Вот. Очень жалеем сейчас, что с нами не было человека, который бы тоже запечатлел вот эти самые-самые самые первые такие трогательные минуты. Эмоции переполняли, ну, муж вообще не мог сдерживать <смех> слез. <смех> вот. И, ему мы очень рады, что мы тогда были вместе. Сейчас у них такая связь установилась с как бы они обожают просто друг друга. Вот. И так тоже все было там у нас по семейному, скажем так. Это очень много дает для семьи. Работы вот эти прекрасные, они действительно настолько передают. Вот даже, я думаю, человек, который этого не переживал, он это все прочувствует, потому что, ну, Игорь Гайдай настолько это передал, такие вот словил моменты, которые просто смотришь, и сразу, я сразу окунулась в то, что пережила, но я думаю, это будет понятно и доступно каждому, затронет любого человека. Не знаю, что Игорь вам рассказал про всю свою работу? Ну, во-первых, мы решили взять эти работы, он нам с удовольствием их предоставил, потому что он как бы перекликается, то есть будут куклы, дети, которые сделали художники, художники, а на стенах у нас будет Игорь Нинагайдай. Вообще, конечно, этот проект был в 2006 году, и он выставлялся с большим успехом, прошел по всему миру, его видели многие. То, что Игорь снял в Австрии и в Украине, эти первые три дня жизни, первые три часа, это отношение родителей к маленькому существу, которого они все ждали. Это чудо, когда ребенок рождается, первым криком дает возможность родителям почувствовать, что они уже, наверное, отошли от момента. Я, да, когда каждый думал о себе, и их объединило местомение ⁇ мы ⁇ объединил этот маленький человечек, маленькое чудо. Поэтому для Игоря это, конечно, было тоже своеобразным таким новым, новым словом, новым проектом, и он с таким же трепетом и снимал это все. Поэтому то, что мы видим сейчас на фото художника, я думаю, никого не оставляет равнодушным. И все, кто-то раньше, кто-то позже видел своего ребенка или присутствовал в природах родственников каких-то. Но, тем не менее, все вспоминают этот момент, вот, и все супереживают, и всем очень... Блико это тело. Я особо знаю. знаю игры,вин дуже такая светлая такая, людина, дуже такая позитивна. Правда ж, да. коли з ним спілкуєшся, він суцільний позитив такий. І я просто я навіть не здивована, що він зробив такі чудові фотороботи. Просто по-іншому і бути просто не могло, так? Да, я думаю, що тільки чоловік з положительними емоціями і який обов'язково настроєний на позитив на світле зробити таке фото. Ну і взагалі такому чоловіку може прийти таке в голову, тому що та хороше бачити проект, так. Вот, кілька робіт да. на стінах нашої студії. Їх можна побачити саме у вашій галереї. Да, їх можна буде побачити з 28 мая по 1 июля. Вони будуть у нас Скільки галереї. робіт? Табулі більше 16 Шістнадцять. Да. Да. Вони всі чорнобілі, так? Так. Тільки чорнобілі. Угу. Ну чудові Подучино. роботи. Ви знаєте, я бачу також не тільки новонароджених дітей, а й діточок ну, трохи старшого віку. И очень хорошо, что есть такие люди, которые хотят помочь Лизе. А очень много детей, которые также ждут на помощь. И, на жаль, им никто еще ну, не просто как говорят, руку помощи. Что вы думаете с этого? Про... Ну, я думаю, что первое, что должны сделать родители, это, наверное, бить во все колокола, принимать решения срочно. И обязательно верить в это, потому что мир не без добрых людей. Я думаю, что если об этом будут знать больше людей, и больше придет помощь. То есть если никто не знает об этом, нигде не проходит, и молча страдаешь с ребенком или с каким-то родным человеком, то, естественно, это не выходит за рамки семьи. Должно это быть такой обязательно актом доброй воли со да, стороны общего. окружающим. Это должна быть общая боль, потому что не бывает чужих детей. Мы это знаем, это это банально, но это на самом деле. Так, то есть идея. обязательно нужно помочь, обязательно. То есть нужно а родителям, конечно, нужно достучаться, то есть сделать, приложить максимум усилий, чтобы этом узнали как можно больше людей, да. Организации. все придут на помощь. То есть все так? Да, да. Я могу сказать, что совсем без помощи ни один ребенок, допустим, который вот находится у нас сейчас на лечении, совсем ни один без помощи не остается. То есть волонтеры есть, люди, им отдельное спасибо. Они всегда знают, кто есть в отделении, поступающие. Определенную помощь, которую они могут оказать, они оказывают. Просто один человек, как говорят, в поле воин. Там волонтер сколько может там привлечь внимание, столько привлекает. Просто родителям и, главное, близким, родственникам и друзьям нужно в этой ситуации как сплотиться и помочь, потому что на родителей сразу с вами столько всего, что они просто не в состоянии. Поскольку и мама, и папа фактически не должны увольняться с работы и заниматься ребенком. Так вот у нас на данный момент обстоят дела с, ну, с лечением таких тяжелых болезней, потому что полностью, скажем так, обслуживание жизнедеятельности вот, тяжело-больного человека, ребенка обеспечивается родителями. Вот. А фактически на вот, как бы распространение информации, на это все времени ну, физически не остается. Поэтому вот у нас сразу отк... мой брат с женой и моя... две мои подруги, они откликнулись, стали вот это все организовывать, как бы нас благодаря им узнала вот столько людей. Конечно, все откликнулись огромное всем спасибо мы бы сами справились и дело в том что у нас мы как бы были в таком отчаянии мы не верили в то что что-то можно сделать потому что сваливается во-первых суммы бешеные которые нужно оплачивать даже на лечение здесь не говоря уже как нам сказали потом за границей за нам только можно да нам могут помочь только там вот, как бы ты в полном отчаянии, не знаешь, что делать. И вот эту веру в то, что все будет хорошо, она у нас появилась. Я уже сейчас вообще могу об этом говорить. И я знаю, что у нас все будет хорошо только благодаря тому, что нам стали помогать О, люди. Что мы не обоисково. одни. Вот это такая вера всех такой позитив, вот как бы общий, мысли общие мысли, общая А я думаю, она материализуется. Я в этом О, уверена, что Лиза обоисково. будет здоровая. Все Я дякую, хорічно. що ви прийшли у студію, розповіли. Ну, Я дуже здивована і приємно здивована тим, що стільки людей відгукнулося і роблять таку добру справу. Еліза да, да. оновлює своє здоров'я і приходить до нас у студію. Спасибо, спасибо дякую огромнею. Ну, дякую. Мені лишається нагадати, що ви дивитесь програму ранок. Залишайтеся з нами.